Теперь я буду делать кенгурушку. Давай, выбирай себе. Давай посмотрим, кто здесь есть. Смотри. Ты черненький, смотри, есть еще совушка. И есть енотики. Смотри. Можно выбирать цвет. Так, это что вы делаете? Рассказывай. Мы делаем игрушку, я пробовала делать ленивцев. Прикольно. Помогу тебе? Помогать оживлять твоего ленивца. Дай ему 5. Ага. Да. И пойдем. Теперь мне вот такой ленивец. Что ты сейчас будешь с ним делать? Оживлять. Оживлять? Как это? Я не знаю. Цитировые. Ух ты. Вот они тканевые. Есть бьющееся и голосовое. Бьющееся — это как у нашего котика Филиуса. Оно за одно нажатие дает 15 пульсаций, звучит как настоящее. Приложи ручку. Чувствуешь, как стучит? Да. А это бьющееся. На голосовое ты сам можешь записать любую фразу, послание, поздравление. У тебя будет ленивец повторять эту фразу. Хочешь? Да. Или песенку петь. Держи. Ты пока еще не вставляй, рановато. Смотри, тебе сейчас нужно придумать характер своему будущему другу. Какой бы ты хотел, чтобы у тебя был ленивец? Спортивный. Спортивный. А еще какой? Ну, Добрый. да. Волшебное желание. Поэтому тебе сейчас нужно подумать о своем самом заветном, самом добром и искреннем желании. Потому что котик Филиус обязательно поможет этому желанию исполниться. Хорошо? Да. Если тебе загадать нужно про себя тихонечко, вслух не говорить. Договорились? А я пока прочитала волшебное заклинание, чтобы твое желание обязательно сбылось. Только достань ключик сзади из сердечка. Доставай. Давай. Еще. Ты возьми сердечко в ручки и послушай, как стучит. Тише, тише. Это сердце словно с нами говорит. Да, послушай. Подержи его немножко и согрей своим теплом. Давай так, согрей сердечко. Ручками погрей его. Да, ведь сейчас мы в это сердце будто жизнь с тобой вдохнем. Мы поставим его другу, имя после подберем. Ведь теперь везде и всюду будет друг всегда с тобой. Ты расскажешь ему тайны, будет слушать друг всегда. Ведь теперь он твой помощник. Вместе, рядом, навсегда. Загадал желание? Да. Точно? Возьмем так сердечко и вдохнем в него жизнь вот так вот. Вдохнул. Да. Оживил сердечко. Да. Так, давайте доставить его большому другу. Вот так вот. Да. Где ты хочешь, чтобы другу было сердечко? Там же, где и у тебя? Ну, вот тут. Где тебе будет удобнее нажимать? Покажи спереди. Ага. Молодец. Так, не бойся. Имя друга. Имя друга в верхней строчечке пиши. Так, ленивее его будут звать, да? Выбирай. Ух ты. Да, давай, вот показывай. Летом я сделала такого ленивца и даже документ на него. Класс. Как его зовут, Ром? Ленивец. Клево. А что у него особенного? Что у него сердце бьется. Сейчас. Слышно. Да.